Всем привет, ребята. Короче, сегодня тема такая, почему скрипит руль. Вот я хочу вам просто показать, продемонстрировать, из-за чего. Короче, писк у нас. Я думал, тут может подшипники какие-нибудь, может что. Оказывается, все намного проще. Вот тут стоит кольцо. Кольцо, латуневое. Вот оно, да? Вот оно чуть-чуть даже видно. Вот, латуневое кольцо. Вот тут вот. И по нему ездит штырек. Сейчас я, может, его споймаю. Сейчас я вам продемонстрирую. О! Вот сейчас, вот. И вот отсюда весь писк. Зачем этот штырек? Это, минус на сигнал. Вот, когда мы сигналим. Нажимаем, да? Вот тут вот, вот это вот, как бы, звуковой сигнал, контакт звукового сигнала. И вот этот вот штырек, короче, скрипит. Как вы поняли, что надо сделать? Просто немножко добавить смазочки. И все станет, короче, в огне. Вот такая вот фигня. Откручивается. Как откручивается тут? Вот само рулевое, да? Вот переключатели, темноватые. Короче, откручивается вот. Вот эта крышка. Сейчас скажу. Вот она становится вот так вот снизу. Вот так вот снизу она становится. Плоховато видно, конечно. Вот она, вот так вот снизу становится. Самая засада — это вот эти вот болты. Я сейчас вам покажу их. Вот, отлично будет видно. Короче. Так, сейчас, минуту. Немножко тут нехорошо. Это вон графитовой смазкой, короче. Ладно, это я отсыру. Короче, засада в том, что вот эти вот болты. Вот видно, если вдаль, да? Так, сейчас. Вот тут вот. Так. Сейчас я фокус покажу. Вот они. То есть, приблизительно понятно. Очень глубокий вот этот вот болт. И просто-напросто, обычным, допустим, тем же в наборе. Вот у меня, допустим, 2 набора. Сюда просто головка не подойдет ни одна. То есть надо вот такую вот длинную отвертку под шестигранник. Вот тут вот стоят вот такие вот 2 болта. Видно, да? Шестигранники. Блин, тут у меня прыгает все. Вот они. Вот такие вот. Короче, если я лично покупал, было время, действительно покупал эту отвертку именно под эти болты. Потому что ничем другим не открутить. Поэтому вот я предлагаю просто найти вот такую вот отверточку и, приблизительно подобрать, да. То есть и их открутить. Вот глубина я могу вам продемонстрировать, какая это будет. Вот такая вот. То есть, не маленькая, да, то есть. И ничем, как бы, другим, особо не подлезть. Поэтому вот, точите отвертку приблизительно вот так вот. И пробуйте, короче. Вот на этом все пока. Все, всем удачи.